кто то положить на стол. ребята, э, такие окрыленные, да, все-таки национальные отводы, всегда придают уверенность в своих силах. Это гордость, да, это на свою страну. И ты приезжаешь после сборной всегда окрыленный. Я думаю, да, что это осталось очень положительно. Да, осталось денег, ну, Какая может быть осталось, если у нас такая хорошая команда? если даже она уступилась немножко, то есть ты ее не показываешь, потому что я еще раз повторюсь, мы играем все вместе, да. Вот они выпадают, все еще не получится, поэтому нужно там свою усталость и еще что-то, и все выпадаешь.